Дорин Семен, 6 лет, город Москва. Я ненавижу слово спать. Я ежусь каждый раз, когда я слышу марш кровать, уже 10-й час. Я ненавижу слово спать. Я ежусь каждый раз, когда я слышу марш кровать, уже 10-й час. Я ненавижу слово спать. Я ежусь каждый раз, когда я слышу марш кровать, уже 10-й час.